друзья и подписчики моего канала. Всем доброго времени суток. Близится Новый год, и мы с женой решили сделать вот такой вот камин своими руками. Как мы это делали, смотрим дальше. На все про все у нас ушло 4 листа типлекса, 50 миллиметров, значит, литр краски, тюбик, ну не тюбик, немного поменьше клея, и клеили еще горячим пистолетом. Ну, горячим пистолетом клеили, ну, вот такие вот мелкие детальки этого камина. В основном клеили все клеем. Ушло денег 3000 рублей. На этом видео заканчиваю. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, дизлайки. Всех с наступающим Новым годом!